О чем общаешься? обо всем. Есть вопросы? Вообще. У матросов нет вопросов. У тебя есть? Да. Давай. Как так произошло, что впервые в истории не на ц... кого-то нападают, а нападают на ну обычно, если хочешь, а если назревает драка, бей первым, знаешь, как Владимир Владимирович Путин сказал. А где кто... сколько лет? Тебе сколько лет, скажи сначала? 19. 19? Ну, ты еще с умом и вообще всей исторической, исторической э, правдой, поэтому... Это давай... тебя так воспитали в Советском Союзе? Что чем человек старше, тем он мудрее? Ты знаешь, представь, да. Вот когда тебе будет 50, как мне, ты поймешь, что, что я тебе сейчас сказал. Ну, ну, вопрос тогда очень простой. Как ты вот дожился до того, что прославить свое советское государство? Но когда э, государство было... Мне было всего лишь 16 лет. <laughs> так ты смотри, уже сколько лет прошло. То есть прошло 34 года. Если ты говоришь, что тебе 50 лет, ты за 34 года не сумел сформулировать ответ на этот вопрос? Ты в свои 19 лет как Украину... Я живу в Украине, а ты не живешь в Советском Союзе. Yes. Я живу в России, конечно. Так я задал, задал тебе вопрос. Смотри, если ты утверждаешь, что тебе 50 лет, на момент распада Советского Союза... Если ты мудрый, не перебивай, говори по очереди. Ты сказал, что на момент распада Советского Союза тебе было 16 лет. Передатель сказал, что тебе 50 лет. Ты за 36 лет не сумел понять, как ты про советское государство? Теперь, э, хорошо, ты мне скажи, ты в свои 19 лет считаешь, что ты просто. Я тебе вопрос задал. Я тебе, я тебе задаю на воде... Я вопрос себе задал, хочу услышать ответ. Мудрый русский. Послушай, ты вот теперь послушай меня. Я тебе, я тебе почему задаю вопрос? Ты же, я же тебе говорю, что я мудрый, мудрее, чем ты. Вопрос... Мне вопросы задавать не нужно. Когда ответишь на мой вопрос, задавай, я буду отвечать. Вопросов не будет. Сейчас я хочу услышать ответ на мой вопрос. Послушай, хорошо, я вот для особо отвечу на этот вопрос, а потом задам тебе. Я в 16 лет никак не мог влиять на то, что происходит в стране. Вот никак в 16 лет не мог влиять. А теперь ты мне скажи, ты в свои 19 лет, э, как умудрился в прос... Украину? Ты неправильно задал вопрос, формулируй его. Абсолютно, абсолютно правильно. Я живу в Украине. Если бы Украины бы не существовало, в таком бы случае я знал бы ответ. А так я проживаю в Украине, поэтому твой вопрос... Так сколько ты можешь перебивать? Ты же вроде бы мудрый. Не перебивай. Сформулируй правильно вопрос. Ваши... Вот эти вот, все вот эти... Ты не мудрый, ты русский. И все, я понял. Это думаю, говорит человек мудрый и мудрый, а он перебивает, грубит. Объясняю тебе. Вы задаете всегда самые в мире вопросы, потому что э, вы не живете реаль, реальностью, а живете вот а вы, а вы, а вы. Ты понимаешь, что Украина это как раз-то э, кусок Советского Союза. И первое, что я тебе скажу, я живу в стране правоприемницы СССР это первое, которая заплатила все долги за то, что Украина... Ты губки не складывай, А тебе рассказываю. А теперь ты мне скажи, когда в 91 году Украина вышла с экономикой из Советского Союза, с... что за 35 лет или за 30 лет, за 34 года Украина построила своего, кроме Советского Союза? А ну-ка, свои 19 лет. Ну, расскажи ко мне. Давай, рассказывай. Смотри, ты сам, будешь, ты, ты сам будешь отвечать на свой вопрос. Пальцы, давай, погнали. А, понял. Ну тогда начинаем. Мне рассказать тебе, что Украина построила для украинцев или что Украина построила для всего мира? Ты для, для себя что она построила? А, для меня лично что Украина построила. Слушай, э, приводим тогда пример. Самое лучшее приложение госуслуг одно из самых лучших во всем мире. Это то, что разработала Украина. Все вот эти бумажки, которыми раньше и вы до сих пор пользуетесь, все это я могу решить в телефоне. Даже могу свадьбу, пожениться точнее, могу также через телефон. Это первое. Второе. Украина продолжает развивать свою агропродукцию. Я, заходя в магазины, не вижу какую-то там российскую продукцию или еще какую-то. Один из, одни из самых лучших продуктов находится на территории Украины. Украина является одной из 20 главных... Украина является одной из 20 главных космических Государство. Государство, которое развивает космические программы, тем самым усовершенствовая э, мобильную связь, сотовую связь на территории всей Украины. Для меня еще что лично государство сделало. Э, государственный украинский язык, то есть э, украинизация моего государства. Так как я молодой, хочу жить в государстве, где должны, должно быть все украинское, государство делает все, чтобы прекратить русификацию. Далее, ликвидация ФСБшной украинской московского патриархата. Это то, что очень сильно мулиет, как мне, гражданину Украины. Украина правильно делает. Далее, государственный язык. Это то, что мне нужно. Да, я общаюсь на русском языке. Такое бывает, я знаю четыре языка. Вот, это не проблема. Главное, чтобы везде был украинский язык. Что еще Украина? Инфраструктуру взять. Не буду брать под внимание, потому что инфраструктура делается за мой счет. Это такое, мосты, дороги, детские сады, стадионы, это все строится. Что еще? Что еще мне сделало государство? Я не знаю, слушай, даже не знаю. Все, все чем я пользуюсь в повседневной жизни. Чем ты пользуешься? Слушай, чем, ты... чем я пользуюсь? Смартфоном? Благодаря, благодаря тому, что нормальное государство умеет сотрудничать с другими странами, Украина не получает санкции, я имею все, что я захочу. Мне не нужно искать где-то в другой стране, через какие-то серые рынки что-то купить. Автомобиль хочу, есть, ноутбук, там, планшет, телефон, телевизор, мебель. Все это я могу пойти купить, пользоваться всеми возможными способами. Всема возможными ресурсами тоже могу. То есть, мое государство не делает так, чтобы я, гражданин, получил санкции без понятия, что тебе еще сказать. Например, ресурсами давай. Какие ресурсы, какими ресурсами ты можешь пользоваться? Пов давай. По повседневной жизни ты имеешь в виду? Какими давай, да? Хорошо. Какими? Общественный транспорт, телефон, планшет, автомобиль, так, э, мет так. метро. Чё, так. Чего, еще чем? Ложкой могу пользоваться, подожди, когда кушаю гречку подожди. украинскую. А э, это это все все ваши достижения? Украина. За ты мне не задаешь лет? вопрос по поводу достижений. Мне подожди, ты мне задал вопрос, что государство сделало для меня лично для меня, не для всех украинцев. Я тебе ответил, что лично для меня то, чем я пользуюсь и то, чему я благодарен. Смотри, у меня телефон Samsung S25 Ultra. У меня, э, э, смотри, я тебе сейчас просто покажу, просто покажу, видишь, у меня Samsung висит один, покажу тебе другой в комнате. Ты что думаешь, что россияне в таком этом самом, в такой... Э... Я вообще не могу понять, как вы так дожились, что вы пытаетесь каждому украинцу показать, что у вас есть телевизор. Вас что, санкции зацепили? На, на станции вообще не за... Зачем ты мне телевизор только что показал и телефон? Я пользуюсь. А, а государство что построило? Завод какой? Хоть... А так задал бы мне. Ты, подожди, ты мне задал вопрос: что для меня лично? А если ты задаешь в общем, что государство построило? Метрополитен в городе Днепр, в городе Киев, в городе Харьков э -э, новые, электро... э -э, новые э -э, эти автобусы. Прям автобусы. Ладно, там в метро у нас вагоны ездят чешской разработки, но в Украине есть автобусы украинской разработки. Мосты строятся, дороги строятся, детские школы строятся, университет президентский строится один должен быть одним из самых лучших сейчас замороженный проект, потому что идет война на э, что еще, чтобы меня государство защищало, армия развивается, передовые военные технологии, включая одни из самых лучших дронов, которые покупают уже американцы и другие страны. Все? все. я я тебе хочу задать вопрос давай вопрос следующий почему за тридцать года под городом якутск до сих пор мост не построили под каким городом Якутск? что там есть а там есть река какая-то река лена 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 и, и? Знаю, почему за 30 33... под, под, под якутском река лена да течет да да так, а ну давай показывай. Карту давай открывай. Карту? Давай. А я открывай вижу, карту. Я вижу, география хромает чуть-чуть, смотри. Да, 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 хромает. Ярк, да. Давай. Республика давай. Саха. Смотри, видишь? Да. Подожди. Давай. Сейчас. А, вот, вот город идет, а вот река течет. Угу. Видишь? Река Лена. Вот смотри, она. смотри. Вот смотри, где город Якутск? Я ж тебе почему задаю вопрос. Где город Якутск, а где река Лена? Ты же смотришь на карте Как? Набережная а какой города а выходит как, на реку. А, а какое, -то, какое то расстояние? Набережная города выходит на реку. Где? Вот, где? вот, набережная, где? вот река Лена. Где? Где, где набережная города выходит на реку? Вот, я же тебе показываю, вот администрация. А, а где город? Где город? Вот, вот весь город. Ты показал город? 400 квадратных километров. А ну включай компьютер. Давай посмотрим, как ты видишь эту реку и город. Я задал вот вопрос: ты... почему под городом Якутск до сих пор Россия не построила мост? Лена, Лена, послушай меня, Лена от Якутска э, протекает 430 километров от города. Это первое. Какой это просто ужас. Города от города. Мост строить Ваня набережная города выходит на реку Лена послушай меня надо строить мост когда он не нужен а ты мне скажи а как ваш это ты что? или что город Якутск отделяется от другой части Российской Федерации рекой Лена Го... Набережная города выходит на эту реку. Люди просят 33 года мост построить, чтобы ездить туда, а не сидеть и ждать по два часа паромную переправу. В чем общаешься? <къем> да, слушайте, я разным общаюсь. Вот с дальнобойщиком общался, очень интересно. Есть вопросы какие-то? <къем> Подстраиваюсь под вопрос собеседника, на самом деле. А -а -а. Так и особо нету. Понятненько. Как так произошло, что Украина 8 лет была Донбасс. Там была вода. А пришли освободители в 22-м году. И освободили весь Донецк от воды. Как так произошло? Слушайте, ну, война вообще, в принципе, интересная штука. Можно что-то делать 8 лет, а потом за месяц, как бы. Все будет по-другому. Так что это, Россия пришла и своровала воду в Донецке? Да нет, ну, это же от многих причин зависит, почему нет воды. Дождик не выпал. Ну, Поподробнее -по -по расскажите мне, где в Донецкой области была инфраструктура и что с ней случилось? Я, что из Донецка, что ли, чтобы вам рассказывать за не Я думал, вы просто подстроитесь под мою тему. Но я это не откуда, откуда? Нет, я вам говорю, как есть, я ж не знаю. Понятно. Тогда задавайте давайте задавайте вопрос свой, что вас интересует. Да, слушайте, вы вы же я так, ну, полагаю, правильно или нет, с Украины, правильно? Да, да, город Краматорск Донецкая область. А, Краматорск. Я много был где на укра в, в Украине, да, у вас. Не знаю, я когда был в Украине, все было хорошо, нормально, замечательно, а вот в какой-то момент что-то почему-то Украина не захотела мира и пришлось. Пришлось начать боевые действия. Как вы думаете, до какого года продлятся боевые действия в Украине? Не могу понять первого. Украина не хотела мира, и России пришлось начать боевые действия. Да, именно так. Правильно понимаю, что мир в Украине был до, до момента, пока Россия не напала на Украину? Ну, конечно. Так а зачем вы тогда испортили мир и начали войну против соседнего государства? Потому что Украина не хотела мира. Так Украина жила мирно. Mm -hmm. Ну, там некие президенты угрожали ядерным оружием, прицали там... А ну и вот и... это интересно, расскажите, процитируйте мне пожалуйста слова какого-то там президента. Ну, я, что мне цитировать, я не цитирую уж извините за выражение, было образно сказано, что нам, нам придется запросить ядерное оружие для суверенитета. Серьезно? Это кто так сказал? Ну, один из президентов, из-за которого началась война. А когда война началась? Ну, полномасштабная на или в принципе? В Россия когда впервые напала на Украину? Медаль еще есть такая, там написано. Написано дата за возвращение Крыма. Не, не за возвращение, а за освобождение. У меня друг этой медали. За возвращение. Ну, возвратили в Крым, конечно. Во. Так, а какой президент, напомни мне, в какой президент в 2013-2014 году угрожал России ядерным оружием? Нет, так это, это, это все... То, что было поначалу, это такое... Нет, так в Украине нет. был мир до 2014 -го года. Пришла Россия, напала. Я задаю вопрос, какой президент в 2013 или 2014 году угрожал России да, ядерным Россия, оружием? Какие регионы напала Россия? Российская Федерация проявила акт агрессии на территории Крымского полуострова. Так. Определение, агрессии сколько, это... сколько, сколько людей. Определение агрессии это блокирование воинских частей, блокирование административных зданий и блокирование границ. Нет, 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 есть определение агрессии. Можно четко зайти в Устав ООН и прочесть, что такое агрессия. Вот ссылаясь на определение агрессии, Россия начала агрессию 20 февраля в 2014 году. Поэтому вернемся к моему вопросу. Какой президент Украины в 2013 или 2014 году угрожал Российской Федерации ядерным оружием? Угрожал единственный президент в 2022 году. Отлично, но Россия напала в 2014 году. Твое первое утверждение, что Россия решила напасть на Украину, потому что какой-то президент угрожал ядерным оружием. Так что ж произошло в 2014 году? Почему Россия напала? Не напасть, я не говорю слово напасть. Это нападение. Я не говорю такого слова. Можешь не говорить, у вас на Российской Федерации много чего вы не говорите. Вы скрываете факт и пытаетесь этот факт заменить другим словом. Вот не существует понятия такого в законодательстве Российской Федерации специальная военная операция. Вот вы решили снять себе ответственность на будущее и назвали так войну. Сперва людям запрещали говорить, что это война, а теперь сами говорите, что это война. Потом возвращаемся еще раз. В 2014 году какой президент Украины угрожал России ядерным оружием? Я же уже ответил на этот вопрос в 2022 году. Угрожал. Причем здесь 2022 год, если Россия напала в 2014 году ни на кого не нападала. Где войска были в 2014 году? Агрессия. Это прямое нападение. Если ты не знаешь обозначение агрессии, то есть нападения или начала войны, но то вот в таком случае действительно ты много чего не поймешь, исходя с нашего разговора. Поэтому я, скорее всего, посоветую тебе вот там вот на телефоне, или в чем ты сидишь, сперва писать сейчас, прочесть, что такое агрессия, чтобы продолжить разговор. Я должен общаться с человеком, который компетентен хотя бы в чем-то. Объяснить, что ты, ты просто мало прочитал. Еще раз, прочти мне в интернете, что такое агрессия, чтобы отталкиваться от того, что ты прочитал. Должай, я жду, когда ты прочтешь. Так мне зачем читать, я тебе же уже все Ты объясни... обозначение агрессии не знаешь. О, воля и волеизъявление людей, причем тут агрессия. Волеизъявление людей, согласно Конституции Украины, не происходило в 2014 году на территории Крымского полуострова. Конституция Украины была. Ванечка. Конституция Российской Федерации, когда Путин указом от 17 марта 2020 года переписал Конституцию и продлил в себе полномочия. Вот там действительно, как ты говоришь. А у нас в Украине работает и действует Конституция Украины. Какое волеизъявление граждан Украины происходило в 2014 году? Расскажи мне, пожалуйста. Какое волеизъявление граждан Украины происходило в 2014 году согласно Конституции Украины? Когда ты ответишь на вопрос, что такое демократия, ты поймешь... Демократия прописана в законодательстве. Все законы являются составной частью этой демократии, Ванька. Слово демократия откуда? -то? Я тебе только что ответил. Согласно Конституции нужно смотреть. От Конституции слово демократия пошло. Ванечка, нет, я тебе говорю, что демократия прописана в Украине в законодательстве. Ты не знаешь определение слова агрессия? Поэтому если я тебе сейчас буду объяснять, что такое демократия, ты опять будешь съезжать. Я задаю, задаю тебе еще раз вопрос, и мы возвращаемся к моему вопросу: какой референдум то есть волеизъявление, происходил в Украине в 2014 году согласно Конституции Украины? Ответь на вопрос. Я тебе уже ответил откуда пошло слово демократия? Я тебе уже ответил на твой вопрос, что такое демократия. Следующий вопрос не нужно переформулировать. Возвращаемся к моему вопросу. Какой референдум согласно Конституции Украины проходил в 2014 году? Я так понял, ты уже все, да? Вот этот истерический смех начинается. Ты просто который не знает ни определения демократии, ни определения тем более агрессии. Привет чем беседуете? — политика. — Понял. В принципе, база чат-рулетки. В принципе, я не понимаю, зачем я этот вопрос каждый раз спрашиваю. Надеюсь, услышу что-то другое. — Понятно. Ты откуда будешь? — Ну, сейчас в Москве живу. — Понял. — Сам из Евпатории. — Понятненько. Работаешь? — Да, на работе сейчас. Значит. Сижу, балдею. Ну, как сижу? Встаю. — Понятно, О, понятно. — Что к а Как к войне относишься? Ну, очень такой, знаешь, вопрос, как можно в войну? Всегда к войне негативно. Не знаю, мне от россияне попадаются, они говорят, они поддерживают войну. Ну нет, тут имеется в виду, они поддерживают идею, и типа за что все это происходит. А, а именно там факт, сам процесс, поэтому никто не поддерживает. Люди... В смысле, чтобы идею осуществить, нужно, чтобы длился процесс. Да, да, Но... это такая вот, то есть процесс — это неотъемлемая часть поддержки этой идеи? Ну нет, люди любят это делить, потому что они все признают это, что они... Ну ты поддерж... поддерживаешь СВО? Блин, как ты так. Ну да, я тоже да, поддерживаю. Понятненько. Почему поддерживаешь? Не знаю, у меня на это несколько прям мыслей, таких основных даже могу сказать. У меня многие, кому я пытаюсь эту мысль донести, считают ну, я как постараюсь, может быть, себе объяснить. Я вот сам жил в городе Евпатория вот, до 12 лет. Соответственно, до 2014 -го года. Потом я переехал в Москву. Почему? Соответственно, был переезд. Все время как-то, не знаю, то ли обделяли, то ли еще что-то, ну, не знаю. Все там кричали «Крым – все Украина!» Ну, там же, когда даже не надо было это кричать. Ну, а по факту, ну, как после 2014 -го года как-то у меня просто мама работала в управе, и она увидела видела все такие телодвижения, мувы. Ну, какая-то началась еще вот с, когда, все это время. То, что... Блин, я даже я не политик и не, не историк, чтобы как-то это описать. Просто она говорила, что все идет в кать, хотя мать там не, не топила там, за Россию, там а-ля Гойда, Гойда, там, то все. Просто говорила, что идет что-то не то. Майдан уже, кто-то говорит госпереворот, я считаю, ну, по сути, так оно и есть. далее власть сменили, поставили свою какую-то власть. Там, не знаю, кто там, кто, кто там захотел ставить, кто не захотел ставить. Знаешь, я думаю, что это госпереворот. Не знаю, вы как на это что думаете, это госпереворот или... Госпереворот – это вооруженный захват власти. В Украине в 2014 году проводились выборы президента Украины и выборы депутатов Верховной Рады Украины. Mm -hmm. Поэтому называть э э выборы и референдумы, которые проходили согласно Конституции, госпереворотом, ну, это глупо. Госпереворот, точнее конституционный переворот, был на России в 1993 году. С 93 года по сегодняшний день вот эта логистическая цапочка нелегитимной власти продолжается. Угу. А вот у меня вопрос. Вот, э, даже сейчас заметил то, что много ну, украинцы вот, э, говорят о тему того на Украине. Вот откуда взялось это вот выражение «на»? Просто даже вот у нас в Евпатории, я захожу в аптеку, которая находится на Чехова. И там пост за 2007 год написано на мове на Украине с 25-го року. Очень странно то, что... Нет, ну я понимаю, почему так используют, чтобы якобы задеть... Э, ну, чтобы не использовали на Украине, хотя даже сама мова по своим правилам не запрещает использование выражения на... Просто для чего используется этот словесный оборот? Чтобы что? Ну, мне просто интересно. Я, если... я не смогу ответить на телефоне этот скриншот, но я думаю, Вообще, ну, все просто... равно, как говорят россияне, если они так говорят, ты же не воспитаешь... нет, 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 не россияне. Ты не же не воспитаешь говорю... россиянина, который говорит на Украине. А, нет, я же вам тому и говорю, то, что даже на самой мове написано, на Постере, 2008 год, написано на Украине с 25-го года. Вот он, уже 20. Там, По грамматике 20. украинского языка правильно говорится в Украине. Если брать под внимание какие-то стихотворения, вот стихи. Возможно, кто-то а, ну, и... <laughs> не сподобалось. <laughs>